Всем привет! Мне кажется, вот это самая лучшая игра. Fight Stories 3D. Тут есть очень много всего. Попытки. Очень много разных попыток. Вот тут и много рекламы, но мне кажется, это крутая игра. Вот такая штука есть. Вот это. Пырки. Можно забивать даже гвозди. Можно сдавливать вот так предметы разные. Симплы, димплы тут тоже есть. Есть вот такая какая-то штука. Так. Тут можно раскидывать деньги. Тут есть пресс. Тут есть очень много всего. Тут есть даже спиннер. Тут есть груша. Тут можно резать мыло. Тут есть футбол. Тут даже есть теннис. Извините, кстати, то, что я очень долго не снимаю, уже целый год. Ну, а еще я не верну Аву, и сейчас ее поменяю. Всем пока!